пресс-конференция посвящена катастрофической ситуации, которая на сегодня сложилась с закупкой и поставкой препаратов для лечения ВИЧ-позитивных людей в Украине. Первое слово я передаю руководителю отдела адвокации Украинской сети людей, живущих в Сергею Дмитриеву. Добрый день. Я вам скажу, с чего началась вся история, почему мы здесь. Потому что нам начали обращаться клиенты из областных центров о том, что Терапию почему-то стали выдавать на месяц, то есть лечение от отличий инфекции. До этого всегда э, это лечение выдавалось на три месяца, дабы у человека было про запас. И данная ситуация нас, нас насторожила. Буквально на прошлой неделе мы начали отправлять запросы э, через наше региональное отделение во все областные центры СПИДа. И буквально последнее письмо мне принесли уже сюда ответ. И исходя из того, что мы видим только по 10 регионам, от которых мы получили э, ответы на этой неделе, это порядка 29 тысяч ВИЧ-инфицированных людей через 2 недели окажутся для жизненно необходимых для них препаратов. То есть, что такое э, для этих 29 тысяч э, ситуация через 2 недели? Это. Для какого-то количества людей через несколько месяцев смерть, а для всех 29 тысяч, это то, что от этих людей на 93% будет проще инфицироваться. То есть, как мы знаем, ВИЧ-инфицированный человек, принимающий лечение, практически не опасен для общества в контексте инфицирования. Соответственно, сохраняет свое здоровье, не умирает и живет счастливой жизнью. Но вот для 29 тысяч через две недели эта ситуация закончится, и эта ситуация закончится и для общества тоже, потому что э, ситуация со с распространением ВИЧ-инфекции катастрофически ухудшится. И дай Бог, чтобы мы не пошли э, по африканскому сценарию. На данный момент у нас 1,4% ВИЧ-инфицированных людей в стране. После 2% это так называемая точка невозврата, когда остановить эпидемию уже никакими финансовыми вливаниями, и какими-то чрезвычайными вмешательствами уже изменить, к сожалению, нельзя. Поэтому вот мы сейчас стоим на переломном моменте тогда, когда мы можем что-то изменить в этой стране в контексте эпидемии вид спида. Или мы можем пойти по сценарию, который вернуть уже вспять будет невозможно. Данная катастрофическая ситуация с обеспечением препаратами обусловлена тем, что Почти половина препаратов а, не поставлены на сегодняшний день, те, которые были закуплены в прошлом году. А, причем а, из этих препаратов 4 а, это ключевые препараты, которые используются в преимущественном большинстве схем лечения. И их отсутствие не позволяет докторам оформировать полные схемы. А, с чем это было вызвано, такая ну, непоставка? А, в ноябре и в декабре были заключены договора с поставщиками. В частности, большинство препаратов недопоставили такие компании, как Векторфарма Фарма и Укроп В соответствии с постановлением Кабинета Министров 589 был увеличен срок для возможности осуществления предоплаты и отсрочки поставки препаратов до 6 месяцев. В Министерство здравоохранения после заключения договоров в течение буквально двух-трех недель, внесло изменения в договора с этими поставщиками, которым продлило на максимальный срок, 180 дней, возможность отсрочки поставки препаратов. После чего была осуществлена предоплата в размере 72 миллионов гривен в декабре месяце. С учетом катастрофичности ситуации, которая сложилась, очень важно, чтобы эти компании, дистрибьюторы, поставили препараты в течение двух недель или как можно быстрее. Иначе мы говорим об угрозе жизни пациентов. С другой стороны, данная ситуация также может усугубиться в этом году тем, что до сих пор государственные закупки не объявлены, не запущены. В обычном порядке осуществления закупочного цикла, например, это было в 2013 году, уже в апреле сейчас были заключены договора, то есть объявления о закупке вывешивались в феврале, в марте уже проводился темп. Сейчас в связи с реформой системы закупок, передачи к международным агентствам, мы понимаем, что ситуация как бы усложненная, но закупки затягиваются. И мы не знаем даже, утверждена ли номенклатура и запущен ли процесс. И очень важно, чтобы Министерство здравоохранения как можно быстрее запустило процесс государственных закупок лекарств через международные агентства. Вот смотрите, вот у меня на руках эти письма, которые мы начали получать буквально вот в течение трех дней. Это, это Харьковская область. Это Киев сейчас принесли сюда Киевскую область результаты. Также Кировоград, Днепропетровск. Почему важны вот эти области Днепропетровск, Харьковская? Они остаются через две недели без лечения. Мы знаем, что Донецкая, Луганская области, это те области, которые наиболее страдали от эпидемии ВИЧ-СПИДа. Это были регионы, выраженные на карте ВИЧ-СПИДа нашей страны красным. То есть теперь. Это люди, переселенцы, которые переезжают из Донецкой и Луганской областей. Их большое количество там э, миграции ВИЧ-инфицированных людей, которые сейчас пытаем, пытаются взять под контроль, и это не очень хорошо получается. И как раз вот терапию они получают в основном. Да нет, в Днепропетровской, в Харьковской, в Полтавских областях. Из этих регионов мы получили ну, просто такой сигнал СОС по поводу э, наличия терапии и по поводу того, как будет происходить лечение дальше, даже не, не только для харьковских, но и для, для Донецкой, для Луганской области это большое, огромное количество людей. Два года назад, в 2013 году, э, все э, больные тяжелыми заболеваниями проводили акцию под кабинетом министра под названием «Прерычин». Это было в это время, в 2013 году. Власть меняется, а ситуация с лечением тяжело людей в нашей стране, к сожалению, не меняется. Мы знаем, что в связи с падением курса гривны бюджет на здравоохранение был увеличен на 1 миллиард 800 миллионов гривен. И, к сожалению, деньги на эпидемию СПИД на покупку антиретровирусных препаратов не были увеличены ни на копейки. И сегодня мы обращаемся к президенту нашей страны, который подписал закон по противодействию эпидемии ВИЦПИР и по противодействию эпидемии Витспир, и в котором обозначена сумма, которую государство должно выделить на покупку антиэктровирусных препаратов. На сегодняшний день эта сумма выделена на 50%. И сегодня мы обращаемся к премьер-министру нашей страны, Арсению Петровичу Яценюку, с тем, что нужно исполнять законы, которые приняты в нашей стране новым правительством. И говорим о его персональной ответственности за выполнение этих законов и за выделение необходимого финансирования на закупку антиретровирусных препаратов для спасения жизни десятков тысяч людей в нашей стране. Сегодня мы говорим о том, что выход из данной ситуации существует. Мы знаем, что Министерство здравоохранения провело неудачные переговоры с поставщиками «Вектор Фан» и постач два дня назад. И мы призываем Министерство здравоохранения продолжить эти переговоры, привлечь к этим переговорам представителей гражданского общества, экспертов от международного сообщества. Потому что за этими переговорами стоят жизни десятков тысяч людей в нашей стране. Как говорил Сергей, это не только жизни тех людей, которые принимают препараты, это еще жизни людей наших с вами граждан, которые могут инфицироваться вследствие того, что у людей, которые не будут принимать антибиотические препараты, поднимется количество вирусов крови. Наш опыт всеукраинской сети людей, живущих с ВИЧ, показывает, что сегодня можно обеспечить ВИЧ-позитивных людей препаратами, можно их обеспечить препаратами по минимальным ценам. Мы знаем, что фармкомпании идут навстречу, понимают ситуацию в Украине, производители, понимают кризис, понимают ситуацию, связанную с войной, и дают цены Украине ниже, чем цены на сегодняшний день в Африке. И мы за это им благодарны. Но мы хотим, чтобы действия правительства были более решительными. И мы со своей стороны готовы очередной раз подставить плечо и вместе решить эту проблему. Мы говорим сегодня о том, что у нас еще есть время, у нас его немного, но оно у нас еще есть, для того, чтобы сохранить все наши достижения в процессе противодействия действия Минспида в нашей стране. Мы будем вынуждены выбирать, кто будет жить. И это очень печальная ситуация. Я запущу украинскую рулетку. Ставки сделаны, ставок больше нет.